Где я? Блин, опять надо выбираться. Так, погреться. Тепло. Два плюс два, 4. 24. Пароль. Пик. О! Хорошо. Ой. А что это? О. Теплые слова, подарки, цветы, а еще трубки не Теперь к обстановке в зоне специальной военной операции. Бойцы поступило по разным проверенным каналам. Украинские формирования пытаются восстановить коридор из-за но наши артиллерии держат его под постоянным. Как же надо? Мне не хватит, мне сил. О, карточка. Пик. Пик. Всем привет, меня зовут Влада 4. Гейлент, Копейков, Гейль, Влад Бумага, Гейлент, Влад Бумага, Гейлент. Тьфу. Надо тумбочкой покидать. Я не могу ей кидаться. Тяжелая. У меня молоток кончился. Ура! Побежали! Точно. На стражах установка МСТА. Удары сокрушительные. И на этом мы заканчиваем. С вами был Лекс и мой скин Hello Neighbor. И всем пока-пока!